Итак, что же такое храп в принципе? Когда человек бодрствует, то мышцы языка, мягкого неба находятся в тонусе. Просвет верхних дыхательных путей остается свободным, а дыхание бесшумным. Во время сна мышечный тонус снижается, немного сужается просвет глотки. Если присутствуют предрасполагающие факторы к дополнительному расслаблению мышц и сужению просвета, то при дыхании и прохождении воздуха мышцы глотки начинают вибрировать, создавая тем самым характерный звук храп. Наиболее частыми причинами сужения просвета дыхательных путей у взрослых являются ожирение, увеличение небных миндалин, полипы в носу, аденоиды, искривленная носовая перегородка, ринит, гипертрофия голосовых связок и гортани. Также причиной храпа могут быть нервно-мышечные гипертрофические процессы и гипотиреоз. Конечно же, возникновению храпа способствует прием алкоголя. Также храп встречается в 2 раза чаще у курящих людей, чем у некурящих.